Его сбили на остановке, сбила машину, говорит, был такой кризис душевный. Ну, а потом все на все плюнул, пошел деньги. Так. Нет, ну прикол подержите. Ну, сейчас полажу. Запись идет. Нет, не въехала, я ее разломала. Почернили. Опускай. Блюдо. Полезно. Я думала, чили будет. Шкурковой уголь, шкурковой уголь. Е425. Е там 95. Это наш выбор. Это наш уголь. Это наш уголь, да. А? Будешь? Спасибо. Там можно нажать на кнопку, но прекратить. На какую? Ладно. Я просто это все еще на музыку положу.